Смех и улыбка продлевают жизнь. Мне бывает смешно, когда кто-то падает, или я, когда в цирке смотрю клоуна. Некоторые смеются, когда слышат смешные шутки. Кто-то что-то неправильно сделал. Вот, например, Вика когда-то случайно с Вероничкой скатилась и ботинок Вики снялся. Вика – это моя подруга, но больше нет. Мы с ней не дружим. Бывает смешно, когда смешные мультики там показывают. Например, там кто-то куда-то провалился, а это неизвестно что. И там, например, кто-то из тостера, а он не понимает, что это. Барбоскины бывают смешные и веселые, потому что у них семейка веселая. У меня есть маленький брат Миша. Мне смешно, когда у него падает еда куда-то не туда почти. Мне бывает смешно, когда я слышу какое-нибудь смешное слово. Я боюсь щекотки, потому что когда меня щекочет, я смеюсь.